Так, всем привет, я Александр Мельников, я в Киеве. На данной залежности Васвятая. Я это Ice Bucket Challenge. Я принимаю вызов от Женька Грибоедова. Вот что я сейчас вылью на себя. Лед уже подрастал немножко. Ну ничего, вода холодная. Да, холодная очень. Хорошо. Так, я готов. Давай. Саш за капец. Слава Украине! ты Что? А передать кому истории ты береешь? Да. Теперь. Ice Bucking Challenge вы выполнил. Хочу передать эстафету трем людям. Первый человек это Владимир Кучма. Второй человек Михаил Турченко. И третий человек Елена Тараненко. У вас есть три дня на это выполнение. Удачи!